Эй. Заехали в болото. Не найти ли нам бегемота? Ну как настроение? Такой себе. Лыжи большие. Лыжи Между большие. деревьями не помещай. Ну да, с этими удобнее. А у Пашки вон невесты. Лешаки только одни цепляются. А мы тут были сами. Да ладно. А мы... Я тут что-то так. Это мы к ферме выехали. Оттуда приехали, сюда выехали. Да? Сюда